Всем привет! С вами Елена, и это канал «Вот бы мне». Друзья, как вы уже наверняка знаете, 24 февраля президент США подписал указ об отмене прокламации 10.014 и некоторых разделов прокламации 10.052 и 10.131, которые ее дополняли и ограничивали работу посольств по выдаче многих типов иммиграционных и неиммиграционных виз, а также не давали возможности въехать в США даже тем, кто уже получил визу, но не успел прибыть в США до начала действия прокламации. Более подробно об этом радостном событии я рассказывала в другом видео. Ссылка на него сейчас появится вот здесь и в описании под этим видео. Но сегодня я расскажу о том, можно ли въехать в США из шенгенской зоны и других регионов, откуда раньше было въехать невозможно, и стоит ли затягивать с вылетом, если ваши визы попадают под отмену прокламаций или под судебное постановление судьи Мехты от 19 февраля. Также отвечу на вопрос о том, повлияет ли отмена прокламации на выдачу туристических и других типов виз, которые на данный момент тоже почти не выдаются. Итак, поехали! Многие победители DV 2020, у кого визы уже были на руках, не стали затягивать и сразу купили билеты на ближайшие рейсы в США. Несмотря на то, что в постановлениях четко указано, что держатели виз, которые попадают под исключение для национальных интересов, а также те, чьи визы были продлены постановлением суда, имеют право въехать даже с регионов, которые находятся в карантине, многие люди столкнулись с проблемами в аэропорту, и некоторые из них даже не смогли сесть в самолет, так как местные авиакомпании еще не получили обновленное распоряжение. Кроме того, на сайте Международной ассоциации воздушного транспорта также не было опубликовано заявление, на которое можно было бы ссылаться в случае возникновения подобных ситуаций в аэропорту. Как говорится, первопроходцам тяжелее всего, и было очевидно, что какие-то проблемы точно возникнут, ведь система не идеальна, а работать хорошо никто, кажется, не хочет. О том, что авиакомпании отказывали в посадке на рейс, мы нашли информацию в Твиттере и на Фейсбуке от жителей разных стран. Не сажали на рейс людей в Европе, ссылаясь на запрет въезда из шенгенской зоны. Не заходили садить на самолет и турецкие авиалинии, самолеты которых вылетали из Киева и Стамбула. Ближе к вечеру на сайте Международной ассоциации воздушного транспорта появилось обновление, однако и на этот раз оно было неполным и не включало в себя информацию про снятие коронавирусных ограничений для въезжающих по исключению для национальных интересов. Несмотря на это, многие из тех, кто столкнулся с подобными проблемами вчера, потрепав нервишки, все же сумели изменить ситуацию и сесть на самолет. Я думаю, что еще несколько дней может наблюдаться такая неприятная ситуация, но в итоге даже самые глухие авиакомпании услышат про отмену прокламаций, и процесс регистрации на самолет для остальных уже не будет таким проблематичным. Друзья, если среди вас есть счастливчики, которые уже прилетели в США, пожалуйста, поделитесь информацией с нами в комментариях. Кстати, иммиграционные адвокаты советуют перед выездом в аэропорт распечатать руководство Госдепартамента на тему постановления об отмене прокламации, ну и, собственно, само постановление Байдена, которые, возможно, помогут решить неприятные ситуации в аэропорту быстрее. Ссылки на них я оставлю в описании под этим видео. Кроме того, сохраните себе и контактные телефоны службы таможенного и пограничного контроля США, с которой можно будет связаться в случае необходимости. Что же касается туристических и других типов виз, отмена прокламации на них не влияет, но в связи с послаблениями иммиграционных и неиммиграционных запретов, мне кажется, посольства США в разных странах уже в ближайшее время начнут проводить собеседования. Кстати, посольства США в некоторых странах уже возобновили работу, и список стран продолжает увеличиваться. О том, в каких странах посольства уже работают и на каких сайтах это можно проверить, я уже рассказывала в другом видео, ссылка появится сейчас вот здесь и в описании. Кроме того, нам прислали скриншоты писем о том, что некоторым участникам DV 2021 из арабских и африканских стран уже начали приходить приглашения на интервью на конец марта-начало апреля. Такие же письма получили ожидающие собеседование на визу К1, то есть визу по воссоединению семьи. Подтвердить или проверить достоверность источников мы не можем, так как лично этих людей не знаем, но не думаю, что кому-то есть смысл обманывать на эту тему. Да и назначение интервью на конец марта-начало апреля вполне совпадает с нашим прогнозом о примерных датах начала собеседования после отмены прокламации. Если кому-то из вас уже тоже пришло приглашение на интервью,
Пожалуйста, поделитесь информацией в комментариях. На сегодня все, друзья. Как видите, за прошедшие дни с последнего выпуска новостей хороших событий стало еще больше. Люди хоть и с боем, но уже потихоньку въезжают в США, а первое собеседование по DV-2021 и другим типам иммиграционных виз уже начнутся с недели на неделю. Такая тенденция мне очень нравится, и о таких новостях, конечно, рассказывать намного приятнее. Я, как и раньше, буду держать вас в курсе событий и делиться всеми самыми важными новостями. Если, на ваш взгляд, мы упустили что-то важное или озвучили не совсем верно, пожалуйста, присылайте свои новости и правки в комментарии или нам в Инстаграм, и мы обязательно расскажем и об этом. Если информация была полезной и познавательной, поддержите наш проект, подпишитесь на канал, подключите уведомления, поставьте лайк и поделитесь этим видео с друзьями. А если у вас остались вопросы к нам, смело задавайте их в комментариях. Каждую неделю мы делимся полезным контентом, так что зовите друзей и оставайтесь с нами.